Дорогие коллеги, привет! Это Гипермаркер и наш, по сути, ам, специальный выпуск, посвященный предстоящей стратегической сессии в Академии ритейла. И специально еще и потому, что мы договорились о практикуме, таком диалоге, который очень сильно нацелен на ответы на вопросы не просто там, что будет происходить, а как. И в гостях в гипермаркете сегодня Олег Костерин, SEO компании InfoVision. Олег, добрый день. Спасибо, что нашли Добрый это день. время. Очень рад поговорить с вами сегодня и с нетерпением ждем вас на нашей стратсессии. Ну вот, предваряя ее, конечно, мы говорим про и до еще нашего эфира. Мы с вами обменялись несколькими мыслями. Я, конечно, очень сильно согласен с тем, что а, работа над эффективностью бизнеса, ну, с одной стороны, в ритейле идет всю жизнь, там, не знаю, это, собственно, суть бизнеса, да. С другой стороны, действительно непонятно, какие еще ресурсы остаются, потому что, в общем, достаточно и так все высушено. Но я, конечно, очень сильно зацепился за вашу мысль, за вашу фразу по поводу того, что когда мы говорим про аналитические системы, при всей их прекрасности, извините за это нерусское слово, Ам, их, как бы отчеты никто не читает. И вот я, пожалуй, 10 раз соглашусь. И могли бы, пожалуйста, эту мысль развеять. Что это дает, какие на самом деле возможности открываются, если пропустить этот шаг чтения отчетов. Ну да, я немножко издалека начну. Мы 10 лет делаем аналитику для ритейла, для производства. И у нас был сформирован даже некий такой учебный центр, где мы категорийных менеджеров обучали, а как же находить с аналитикой деньги компании. То есть это прямо бизнес-кейсы с домашними заданиями. И с удивлением для себя увидели, что только 10% обучаемых действительно в дальнейшем применяли аналитику как некий инструмент роста своих категорий. Мгм. Вот, и родилась идея, что давайте, наверное, ряд ситуаций. Вообще, на самом деле, эта идея даже родилась у клиентов, что смотрите, какая быстрая аналитика, она так быстро все считает, так все наглядно. А можно, чтобы теперь она нам подсказывала, что нам нужно делать? Потому что, ну, просто где-то времени нет посмотреть в отчет, где-то не так расставляются приоритеты. Вот, и вот у нас родилась такая история, которую мы назвали ситуационный центр, да, когда данные, минуя любые отчеты, минуя любые службы, в виде аналитиков, да, сразу формируют действия внутри компании. Вот на текущий момент это 2 таких направления. Одно направление связано уже с магазинами. То есть, по сути, каждое утро магазины получают перечень подсказок, где у них что не так с их товарами. Подсказки связаны, к примеру, с осой, да, что товара, скорее всего, нет на полке. Вот это Отсутствие товаров подска на полке. Вдруг какой-то термин у вас Да. прилетит мимо. Мгм. Да-да-да, абсолютно Что верно. оса еще, извините, так не звучало. Мгм. Да, да. Вторая история — это связанные с виртуальными остатками, с неликвидами. Вот, и шаг за шагом, сделав именно уже, инцидентное реагирование, то есть когда, ну, проблема возникла, ее нужно решать, мы перешли к регулярным процессам. То есть, по сути, стали обогащать аналитикой именно регулярные процессы, ну, такие как запуск промо, да, такие как там изменения и переоценка ценников на полках. Опять же, история связана с контролем сроков годности. Вот, то есть, по сути, родился инструмент, который призван для того, чтобы выстраивать цифровые процессы внутри магазина, предоставляя магазинам сервис, да, дополнительный, с которым они действительно становятся более эффективными. Ам, Тут у нас развилка на самом деле появляется. С одной стороны, хочется на всю картину посмотреть, что в этом ситуационном центре есть еще, да, помимо магазинов. С другой стороны, хочется углубиться. Ну, что прям конкретно, как процесс это происходит. Ну, вот этих подсказок, да, как бы, ну, в общем, короче говоря, как это работает. Ну, давайте договоримся, что вернемся к процессам. Вот, еще Мгм. кроме магазинов в ситуационном центре, что... Смотрите, да, то есть мы сделали достаточно большое количество проектов в магазинах и увидели следующую картинку, что зачастую эффективность магазина напрямую завязана на офис. То есть мы добились ситуации, когда передовая стала нашей эффективной, да, и компания начинает буксовать, потому что процессы офиса не успевают за процессами в магазинах.
Ну, на каком примере? К примеру, там, неликвиды, да. То есть если мы подводим сотрудника магазина к полке с неликвидом, да, он его проверяет цену, проверяет внешний вид, выкладку, остатки подтверждает, то обычно там 10-20% таких товаров начинает распродаваться. Но Мгм. остальные-то 80 лежат на полке. И здесь важно, чтобы офис подключился и принял решение, что с этими товарами делать. Нужно изменить цену, там, если это не Россия, вернуть поставщику, да, какие-то другие в промо запустить, да, распродажу сделать. Вот. И поскольку зачастую не у всех эти процессы подхватываются или являются такими сквозными и прозрачными, то товары продолжают находиться на полке. Вот, и у нас в итоге родился такой же концепт, мы его назвали «Быстродел Офис», приложение, которое, или даже платформа, которая предназначена для того, чтобы выстраивать и отрабатывать подсказки уже внутри офиса именно для категорийных менеджеров, для отдела управления товарами и запасами, ну и так далее. Вот, и по сути сейчас у нас под капотом, ну, вот получается 3 ключевых продукта. Это быстродел для магазинов, процессы магазина, да, и подсказки. Это быстродел офис, это процессы внутри офиса. И вот сейчас мы уже запустили в промышленную эксплуатацию полностью процесс управления промо, запуска и управления промо. Вот. И сейчас венцом всего это является, конечно же, аналитика, от которой мы не отказываемся, которой мы показываем эффективность, ну, фактически всех бизнес-процессов в рознице. В цепочку поставок дальше не шагнули еще? Или... Вы знаете, мы делали в свое время автозаказ на основе теории ограничений, вот, но поскольку это выделенное решение, да, со своим рынком, со своими задачами, мы, собственно говоря, сконцентрировались именно на процессных моментах, именно на управлении категориями в автозаказ, в цепочку поставок мы дальше не пошли. Окей, хорошо, спасибо. Давайте тогда постараемся погрузиться поглубже. Мы начнем с быстродела магазин. Давайте про простые вещи. На уровне, прямо с магазина, собственно, и начнем. В каком виде директор, я догадываюсь, что директор магазина, да, получает рекомендации, или все А, сотрудники, и Вот просто как это хороший происходит технически? Мгм. Хороший вопрос. Смотрите, обычно почти все магазины оснащены терминалами сбора данных, да, и проверки, связанные с доступностью товаров на полке, связанные с неликвидами, обычно проводятся либо через ТСД, либо Мгм. проводятся через распечатку отчетов, рассылок, да, и там выходим в зал, крыжем, что есть на полке, что нет на полке. Мгм. По сути, если это ТСД, то ну, это 1-2 на магазин, если мы говорим о среднем магазине, там 300-500 квадратов. И вот только 2 человека могут заниматься подобными инструментами. Мы к этой истории относимся концептуально. Мы говорим, слушайте, ну смотрите, у нас смена 5 человек. Наверное, будет круто, если все 5 человек будут вовлечены в процесс актуализации остатков, цены и выкладки на самом деле. Поэтому у нас задачи, которые прилетают каждое утро, они доступны всей смене. Соответственно, каждый из сотрудников смены может отфильтровать свою категорию, если он отвечает за какой-то отдел, да, или за какую-то зону внутри магазина, и видеть задачи Мгм. только по своей категории. Но Мгм. ничто ему не мешает по подсказке директора магазина подключиться к выполнению задач смежных, да, то есть смежных отделов. Ну, его как бы выполненная работа как-то фиксируется, и там для него есть какая-то мотивация, так тоже можно предположить, да? Если он молодец. Да, да. Вот классный вопрос. Почему нас еще и выбирают? Потому что, ну, я вот сам в прошлом финансовый директор, поэтому я душнила в этом плане. Вот мы добиваемся достоверности выполнения процесса. Это значит, что если задачка прилетела, то подтверждением того, что я дошел до полки, является то, что я сосканировал штрих-код товара. Значит, я его нашел, этот товар вообще живой и присутствует на полке. Цена проверяется, когда сканируется QR-код ценника и проверяется, что это ценник от этого товара, что такая цена у меня в офисе есть, и она правильная. Мгм. Да, и только после этого, соответственно, сотруднику уже фиксируют, какие еще проблемы с этим товаром он нашел. Нужно выложить его в зал, его нужно списать, его нужно вернуть, ну и так далее. Вот, то есть, по сути, есть отметка, что задача сделана, и она еще подтверждается вот косвенными проверками в виде штрих-кодов. И ряд магазинов, ряд компаний, кто действительно добивается хороших результатов, они вводят исполнительскую дисциплину по этим задачам в один из KPI магазинов. Принято.
Ну, то есть, еще раз, иными словами, вы видите продажи, вы видите, ну, соответственно, не продажи, шутка искрометная. По каким правилам? Да, и, соответственно, минуете, ну, по сути, процесс, ну, какого-то там долгого анализа и принятия решений. Вы говорите, давайте доверим эти решения ну, системе автоматизации. А, Да. правила, по которым работает, по которым принимаются эти решения, откуда они возникают, как, не знаю, корректируются, может быть, да, со временем, где вы их берете? Ну, смотрите, мы 10 лет, как это все разрабатывалось, мы 10 Мгм. лет как раз-таки делали систему аналитики. И вот модель, на базе которых мы потом рассчитываем все задачки, она комплексная, она в себе уже содержит и продажи, и остатки, и заказы поставщиков, и матрицу, да, и, условно говоря, рассчитанные уже аутостоки и так далее. То есть, грубо говоря, мы оперируем параметрами, сколько дней осталось до заказа, да, сколько дней товар находится в аутостоке, возраст его, там, какая текущая рентабельность, сколько дней без продаж и так далее. То есть все это мы прекрасно знаем, и поэтому правила настраиваются нами на текущий момент. Они Мгм. от проекта к проекту меняются, да, в зависимости от того, ну, какая особенность у того или иного ритейлера. То есть есть там товары дома с высокой оборачиваемостью, допустим, да, есть более длительная оборачиваемость там алкомаркета, и, соответственно, в зависимости от специфики бизнеса просто по-разному критерии товаров без продаж выстраиваются и подбираются, соответственно, правила. На текущий момент эти правила подбираются полностью нашей командой. М. Ну, то есть в руках ну так, теперь, наверное, шаг наверх, в руках у ритейлера остается что? Ну, как это, возможность ну, предложить наилучшие с их точки зрения, да, с точки зрения офиса, ассортиментное предложение, да, и ценовое, а дальше, вот, грубо говоря, тонкую настройку производит автоматизированная система. Ну, так я могу прочитать ваши Ну, мысли. слушайте, в руках у ритейла много чего еще остается, то есть задач, которые им приходится решать, очень много. Мы с них снимаем боль о том, что должен сидеть человек и по каким-то алгоритмам придумывать, что нужно и проконтролировать сегодня. Это же ежедневная операция, Вопрос и если это не самоуправления, да? делается человек, то ну, мы от него зависим, и он ушел в декретный. Или ему захотелось что-то делать по-другому, да, и задачки могут не полететь. Вот, на самом. Мгм. Да, вы знаете, я прошу прощения, просто больше, может быть, вот о чем, что, ну, ведь на самом деле очень разные могут стоять задачи, да, перед розничной сетью. И, ну, в целом, конечно, одна большая, очень понятная, да, это доходность, прибыль. Но в целом нужно, возможно, повышать трафик, и тогда как бы некоторые одни правила должны работать, да. Возможно, на уровне компании там стратегическая идея, что давайте, не то, что возможно, это реальность сегодня. Давайте переходить от бесконечных промо, ну, то есть от, ну, короче говоря, двигаться, да, к everyday low price, от high low, как Мгм. стратегия, да, и тогда у меня вопросики, если ваша система работает по вашим правилам, да, то как она адаптируется под вот такого класса решения. Мгм. Ну, смотрите, вот классный вопрос. Я его вот на две части разобью. Вот то, что мы сейчас сделали в текущий момент в магазине, это некий такой гигиенический уровень Мгм. поддержки процессов магазина. Ну, грубо говоря, товар, который продавался ежедневно, если он перестал продаваться, то, скорее всего, его нет на полке. Так. Да, и здесь нужно просто подсказать магазину, что, друг, пойди проверь полку, и показывать наши замеры, а мы каждый проект защищаем перед заказчиками, да, показывать, что с нами магазин на 2 дня в среднем быстрее узнает о своей проблеме на полке. То есть если он сам диагностирует, то, он, условно говоря, делает это за 6 дней. Если мы ему подсказываем, то это делается обычно там на 2 дня раньше, соответственно, 2 дня продаж он Да, получает это вот по прилично. топовому Мгм. ассортименту. Вот, это какой-то гигиенический уровень, то есть не ликвиды, доступность товаров на полке, наличие правильной цены на полке. Смешно, но вот Не смешно, мы, извините, просто перебью, но не смешно, да. ну да, согласен, не смешно, когда мы не знаем вообще, к какому часу у нас цена на полке стала актуальной, да. То есть на кассе бьется одна цена, на полке другая. В наших проектах мы знаем об этом. Мало того, Очень круто. бизнес может для себя сам определить, а что для него хорошо, что плохо. Ну, к примеру, самые лучшие магазины, самыми лучшими директорами магазинов добиваются того, чтобы ценники были актуальны в течение 3 часов, как они заезжают на кассу на текущий момент. Да.
Самые плохие магазины у нас там на это время уходит 11 часов. А если ритейлер не знает, сколько у него уходит на это время, то это могут быть день, 2, 3. И что самое печальное, что как только вот этот процесс у нас относится к регулярно, мы начинаем выстраивать, внутри компании офис коммерция начинает договариваться с операциями о том, а какой объем изменения ценников вообще может Ага. быть допустим, чтобы не было пожара в магазине, да, и чтобы действительно цены доходили до полки в нужный момент. Вот, и появляется новый KPI. Там, условно говоря, 11 часов для компании приемлемо, чтобы цена доходила до полки, или неприемлемо. Да, если неприемлемо, то какие дополнительные ресурсы или процессы компания готова или должна внутри себя выстроить. Вот. И на самом деле вот все эти цифровые процессы, которые мы запускаем, я до сих пор их считаю до сих пор гигиеническими, да, вот, они действительно дают нам новую информацию о том, насколько мы хороши. Ну вот по цене понятно, то же самое по промо. Мы запускаем промо, а, с и оказывается, когда вся промо-выкладка сделана, человек просто пробегается по магазину, или смена пробегается по магазину, чекает все позиции, которые являются промо, выявляется, что 20% ассортимента к промо не готово. М. При том, что мы там делаем бешеные эти, промо, там 2500 SKU мы запускаем там каждые 2 недели, да, 20% не готово. Самые, такие, опять же, не смешные ситуации, которые возникают, оказывается, что ряд товара просто не приехал в магазин. А самое-самое не смешное, оказывается, что этот товар должен был заказать магазин, и магазин об этом узнает, когда промо уже началось. Понимаете? То есть, и вот, если мы говорим, начали с вами в самом начале, что, почти все ресурсы по поиску эффективности, розничной компании вроде бы как исчерпали, так они вот, они прямо под ногами. То есть просто выстраивая процессы, да, которые разорваны сейчас, той или иной по тем или иным причинам являются, да, можно добиваться дополнительной эффективности. Ну, Принято абсолютно. Я думаю, что очень вас поддерживаю. Знаете, какой здесь не могу не задать вопрос. Когда мы говорим про автоматизацию, вот у меня, по крайней мере, такая, может быть, историческая картинка, что, вот, грубо говоря, каждый раз приходит прекраснейшая IT-компания, и нужно перестраивать процессы. И каждый раз это длительный процесс сам по себе, боль, да. и все вот такое прочее. Скажите мне, пожалуйста, вот за последнее время чудо не произошло? Ну, то есть, как бы насколько органично может вписываться вот ваш, например, быстродел, да, в текущий процесс. Ну, это одна история, когда нужно просто что-то делать быстрее, и здесь все очень круто, и другая история, когда нужно там, поставить, не знаю, пирамидку с ног на голову. Слушайте, ну процесс — это всегда боль. Вот, и это, наверное, ключевое отличие от того, что делать аналитику или делать процессы. Мгм. Я, наверное, дополню, что приходят эти компании, и нужно менять процессы. Я дополню еще одним тезисом, что приходит новая команда, и она меняет процессы. И это тоже факт. Вот, и вот здесь, наверное, одна из ключевых историй, то, что если у вас ваша стратегия и ваше конкурентное преимущество зашитая в процессы, не оцифрована, да, и команда может просто прийти и ее поменять, или любой другой IT-продукт может прийти и поменять ее, то значит вы его просто можете терять. Пришел новый, условно говоря, операционный директор, пришел новый директор магазина, и наше понимание, как мы работаем там с топовыми товарами в сезон, претерпело свое изменение, так как он считает нужным. Вот, наверное, одна из ключевых историй, в которой мы сейчас идем, и целевая история, это дать возможность бизнесу прописать вот эту вот стратегию, да, на уровне, вшить ее в процессы, да, условно говоря. Это значит, что если мы договорились, что вход в промо, да, там магазины, к примеру, должны узнавать, если они сами заказывают товар, такое, к сожалению, до сих пор еще случается, Мгм. вот, то они должны об этом узнавать там за 3-4 дня, да, и должен быть понятный процесс, когда система им подсказывает, и еще, скорее всего, просчитывает, сколько нужно сказать, а директор магазина исполняет эту историю. То вот этот процесс раз внедрен, он уже никуда не денется, понимаете. А если он у вас внедрен на бумаге, приходит новая команда, и что с этим процессом будет дальше, непонятно. Приходит новый директор магазина, и как он считает, сколько нужно заказать, опять вся ситуация поменяется. Поэтому вот как раз-таки это вторая часть, что, сделав гигиену, мы пошли в историю, что теперь важно нам дать возможность бизнесу, коммерческому директору, операционному директору прописать параметры, да, параметризировать стратегию на уровне каждого шага в процессе.
Ну, к примеру, если мы вот коснулись уже промо, да, важно понимать, в каких ценовых сегментах, а, какой объем промо-предложений у нас должен быть. В сезон, вне сезона, да, там в праздники, условно говоря. Важно понимать товары с какими результатами в предыдущих промо у нас могут участвовать в последующих промо или не могут участвовать в последующих промо. Вот и, наверное, вот это основная идея, потому что зачастую, как сейчас выглядит промо у большинства игроков, это эксельные большие портянки, Мгм. критерии, какие результаты товар показывал, в каком ценовом сегменте, это некие эксельные расчеты, вот, которые на базе которых очень сложно выстроить бизнес-правила, то есть задать правила, которые, допустим, категорически не может обойти. Ну вот, к примеру, если говорить про нас, то мы добавили дополнительную классификацию. Мы каждому промо классифицируем товар по той роли, в которую он оказал в результатах промо. Ну, к примеру, да, то есть у нас появляются товары-звезды, которые выросли в продажах в штуках, которые выросли в гросс-марже с учетом всех ретробонусов и инвестиций поставщиков, которые мы Мгм. получили, да, и которые выросли еще и в объеме чеков, да, в которые товар попал. Вот это звезда. И есть товары, которые провалились по всем трем параметрам черные дыры. И у нас с вами появляется возможность, как у бизнеса, завести бизнес-правило, что если товар дважды оказался черной дырой, то, уважаемый категорийщик, ты больше этот товар в промо поставить не можешь, не добившись дополнительных инвестиций со стороны поставщика. Ну, либо он просто не имеет смысла как промо-товар, да. И Даже мне это на кажется, самом что... деле вот Мгм. к той боли, про которую вы говорили, что избыточное промо-предложение, мы посмотрели, 37% ассортимента, промо-ассортимента находится либо в статусе черной дыры, либо в статусе нулевки. 37%. 37%. 37%. Слушайте, вот я честно вам скажу, что я думаю, мы точно не зря встретились, уже хотя бы благодаря этой цифре. 37% условно черной дыры или ноль. О мой бог. Ну, то есть, грубо говоря, сори, конечно, да, но какой колоссальный труд был потрачен во всей, там, от офиса и до магазина, холостую. Единственное, что все-таки здесь не могу, конечно, да, не... Потому что есть еще простые параметры, типа трафика, да, но там даже, предположим, если люди не покупают какой-то конкретный товар, но им нравится цена, они, наверное, в состоянии зайти в магазин. Ну, в том состоянии они могут принять решение прийти в магазин. Ну, у нас Такие же штуки. классификация используется, условно говоря, трафик. То есть мы смотрим, какой объем, на какую сумму с этим товаром было Да. куплено остального. То есть, условно говоря, если мы взяли в промо бананы, да, и у нас до промо с этими бананами продавался 1 000 000 рублей, и в промо сколько стало продаваться? Если 2 миллиона рублей, окей, значит, у нас банан генерирует дополнительно, условно говоря, там корзину. А если его стало продаваться 500 тысяч рублей, то есть люди пришли только за одним бананом и выбрали его, то мы тоже понимаем результат. И вот эта вот классификация, на самом деле, понимание, как повлияло на чек, на прибыль и в штуках, дает возможность быстро проводить эксперименты. То есть вот 37% неэффективного ассортимента, от каких позиций из этих 37% можно отказаться сегодня, шаг за шагом, и как это повлияет на итоги категории и итоги промо вообще. То есть основная цель – вооружить бизнес инструментом, на базе которого можно выстроить процесс ежедневного улучшения, ежедневной проверки. А что еще можно сделать в промо, чтобы заработать дополнительные деньги? Ну, принято. Еще уточню, потому что я по-прежнему считаю, что это очень важная цифра. Когда мы говорим про товар черная дыра, мы говорим про, ну, как сказать, про функцию этого товара, или это конкретный SKU с конкретным брендом, с конкретным, там, соответственно, производителем. Это конкретное SKU, Мгм. да, конкретное А, SKU. Можно ли делать выводы по отношению к, ну, аналогичным товарам, грубо говоря? Ну, там, не знаю, К профиты потребностям, такие-то. имеете в виду? Мгм. Да, да, сори, спасибо. Потребности. М, Ну, смотрите, так, наверное, сходу не отвечу. Наверное, нет. Потому что это может быть товар-новинка, да, который Мгм. мы только первый раз попробовали в промо. На самом деле, то, что мы сейчас видим, вот в эти 37% попадают товары, когда, извините, в промо ставят товар, который продается на 3 копейки. Да, и опять же, задача наших инструментов обозначить, что в промо не могут быть товары, которые продаются, имеют долю в своей категории ниже, там, допустим, там 5%, да, или там 3% в категории.
Вот, то есть, по сути, определять, эффективность еще, промов именно по потребностям тоже абсолютно подъемная задача. Другой вопрос, что мы пока первые шаги еще не сделали, чтобы выйти вот уже на именно работу с Принято, потребностями. принято. Хорошо. А, Мы достаточно подробно про промо поговорили. Вот в этом ситуационном центре еще какие, ну, такие самые, может быть, интересные, яркие примеры. Я прям хочу еще какую-нибудь интересную цифру. Ну, В поговорили про других направлениях. переоценку. Мгм. Да, про промо, контроль промо, вот просто выкладки промо приносит нам часто, что мы оцениваем порядка 2-2,5% промо РТО. То есть просто, когда мы в первый день узнаем, что 20% ассортимента не готово, и отрабатываем его в первый же день, дает нам возможности там не потерять деньги в промо. А, Мгм. Время экспозиции товара увеличивается, да, да? да, конечно. И 2-2,5% это, простите, что за показатели? Промо РТО. Окей. Да, ну то есть это комплекс истории. Это выкладка товаров, это Мгм. стоп-продажи внутри промо, это выход из промо, соответственно. То есть мы на сегодняшний день мы специально посчитали, у нас инцидентов, то есть ситуаций, которые мы контролируем в промо, порядка 10. То есть 10 разных ситуаций, которые система автоматом отсчитывает, и магазин подводит к полке, к примеру, когда товар ежедневно в промо продавался, потом в какой-то момент времени перестал продаваться. Да, скорее всего, его нет на полке, и его нужно пополнять. Обидная история, которая возникает, опять же, если говорить про промо и, опять же, про эффективность. У нас есть кейс, который мы предлагаем уже достаточно давно, но не можем никак реализовать. Вот, наверное, опять же, если мы говорим про практику, это будет интересно. Мы приходим, говорим, слушайте, ну, у вас же промо есть, да, замечательно, а у вас же есть, наверное, инструменты а, планирование выкладки, да, то есть Мгм. планограмма. Да, конечно, есть. Давайте мы возьмем планограмму, возьмем ваши данные по планограмме и посмотрим, что, условно говоря, если у вас на полке должно быть там находиться 20 бутылок водки, промо стартовало, мы онлайн-продажи мы сейчас забираем на сегодняшний день, то есть мы понимаем их продажи прямо в каждые 15 минут. Мы понимаем, что половина из этих 20 бутылок продалось, мы можем вам дать сигнал, а давайте мы их выложим. Потому что промо-предложение, полка должна быть всегда полной, и оказывается, что планограммы не актуальны. Вот актуальность планограмм на сегодняшний день, в моменте, особенно промо-планограмм, которые еще меняются, на самом деле даже нас стопорят с точки зрения вот того сервиса, который мы можем дать дополнительно в магазин, чтобы поднять продажи. Вот. Но с другой стороны, мы работаем, над историей, когда, мы сами просчитываем товары, которые продаются по часам очень регулярно. Да, и подсказываем магазину, что, скорее всего, прямо внутри дня подсказываем магазину, что у вас нету каких-то часовых продаж. Давайте проверим промо-выкладку. Ну, обычно туда попадает фреш-продукция, да, там Мгм. продукция собственного производства и так далее. А все-таки какая доля промпланограмм в реальности не соответствует? Ну, в смысле, выкладок. Мы даже не смогли зайти нигде, потому что операции говорят, слушайте, ну, они просто, мы будем гнать ложные сигналы в магазин, загрузим магазином той работы, которая, ну, не приведет к никаким результатам. Поэтому вот это вот прямо у нас сейчас на текущий момент стопор. Поэтому, ну, наверное, есть, если говорить про, а где еще можно копать эффективность, это Мгм. планограмма и вот настройка процессов, которая позволит по топовому ассортименту, собственно говоря, помогать магазину иметь более такую правильную экспозицию на полке. Да, справедливо. Единственное, может быть, у меня один из последних вопросов, знаете, как немножко философский, так и сформулирую. Если мы будем фокусировать трудовые ресурсы, ну, вообще вот наши основные резервы, исключительно на товарах, ну, не так, не исключительно, но прям фокусировать на товарах, там, не знаю, с промо или с высокой оборачиваемостью, мы не потеряем таким образом ну, там, общую представленность, да, то есть то, ради чего на самом деле люди ходят в магазин. Классный Нет вопрос. такой, нет такой боли. Есть такая боль на самом деле. А, да, давайте так, вообще процесс выкладки магазинов в магазине, если мы посчитаем все трудочасы, которые есть в смене, да, он занимает там порядка 30-35% в общих трудозатратах.
Поэтому вот сейчас, куда мы идем, и цели какие тоже перед собой ставим, это как раз-таки сделать его более цифровым. Да, и вот одно из направлений, в которое мы идем, немножко в сторону иду, но тем не менее, это задействовать все-таки инструменты и ресурсы внешних мерчендайзеров, потому что на Мгм. текущий момент они, к сожалению, больше мешают, чем помогают. Они приходят с вопросами, они не знают своих остатков, они не знают своих продаж, они не знают текущей планограммы. Ну, зачастую получается ситуация, кто из мерчендайзеров пришел того, и выкладка Мгм. самая горячая, будем так Мгм. говорить, и так далее. Поэтому сейчас вот в историю, в которой мы идем, мы хотим сделать процесс, в котором человек, подойдя к полке, во-первых, проверяет ее полностью, то есть тотальный контроль полки хотя бы раз в 2 недели. То есть вот как раз сейчас нащупываем ту периодичность, которой это делать может магазин. И действительно, первые наши эксперименты, которые мы провели, выявили товары, которые не заказаны, товары, которые не вынесли, товары, которые ввели в матрицу и не привезли и так далее. То есть они вот подсвечиваются, и при условии, что магазин сам делает заказы, действительно пополняет, позволяет наиболее быстро пополнить полку. Вот. А другая история с внешними мерчендайзерами, что важно, человек, когда подошел к полке, ему подсказали, что проверь сроки годности. Мы считаем, что вот эти товары у нас подходят по срокам годности, будь добр проверить. Топовые товары, что они все выложены, то есть перечень мероприятий, которые он должен сделать с точки зрения полки, обязательный, потом сделать свою выкладку, сделать фотографию, и хотим добавить туда историю приемки этой работы уже директора магазина, чтобы он не просто мерчендайзер вышел с магазина, сказал, я все сделал, директора его проапрувил, и если что-то не так, как в Яндекс.Такси, поставил ему баллы. Условно говоря, вот эта работа сделана на 3 балла, а вот это на 5 баллов. Это будет отличная история для производителей с точки зрения того, как выполняется процесс мерчендайзинга и кого куда отправлять, да, и кто приходит. А с другой стороны, это как раз-таки в одну лодку усадит и мерчендайзеров, и сотрудников магазина. Вот это вот целевая история, в которой мы сейчас как бы пилотируем, договариваемся о пилоте. Крутая Но идея. да, Крутая идея. Единственное, нужно будет все-таки, наверное, согласовывать, да, с самими производителями все-таки конечно. дополнительные трудозатраты, да, на мерчендайзера. Хотя на самом деле этот ресурс, мне кажется, действительно сейчас возникает некий там второй ренессанс Да. а, внешних мерчендайзеров. Да. Помните, был период, когда не делали Да-да-да. сами. А сейчас, поскольку людей не хватает, это прям, Людей не хватает, да. прям такой как бы нерв, я бы сказал, вы попадаете. Очень круто. Олег, слушайте, ну, на самом деле, спасибо огромное. Если какой-то вопрос я не задал, пожалуйста, задайте его за меня. И в остальном ждем вас уже на сессии. Ну, вот смотрите, о чем бы я хотел, чтобы, если есть такая возможность обсудить на Давайте. стратсессии, да, это все-таки о том, насколько компании готовы именно оцифровывать бизнес-процессы внутри офиса. Потому что сейчас зачастую, как я говорил, это все живет в Excel, это очень творческие все процессы управления м, теми же самыми неликвидами, да, теми же самыми сроками годности, да, или подходящими товарами с подходящими сроками годности, вот промо. И зачастую мы слышим историю, что у нас команда лидеров, то есть, да, или команда людей, в которых мы верим, у них есть все инструменты, они все решат сами. Вот, из того, что из последнего, из того, что видим мы сейчас, допустим, запускаем процесс работы со сроками годности, да, и мы понимаем, что, допустим, у того же категорийного менеджера, ну, нету времени у него разбираться с каждой позицией, допустим, если у вас 100 магазинов, которая в единичных случаях в одном, в двух, в трех магазинах оказалась подходящими сроками годности. За облегчением ситуации многие компании дают возможность обклеивать магазинам на местах купонами со скидкой. Мгм. Да, при этом эта ситуация тоже становится где-то неуправляемой, то есть магазин может наклеить больше, можно наклеить меньше. И исходя из там, нашего предыдущего опыта, мы знаем, что, допустим, если мы даем возможность уценять и полномочия уценять товар магазину, да, или человеку просто даже, да, то обычно психология поведения на следующее. Он ждет до последнего момента, что у него все купит, а в последние там 2-3 дня, условно говоря, дает максимальную скидку, и это съедает всю маржу на этом товаре. Если применяется история там автодисконтирования, да, более Мгм. мягкого, но более раннего, то маржа сохраняется, да, и при этом распродажи оказываются большими. Вот, и на самом деле вот эта боль, что операции должны договориться с магазинами, за чей счет праздник, кто может уценять, в каких объемах, и что является
приемлемо, что нет. Вот эти бизнес-правила, их же нужно тоже проговорить. И мало проговорить, их нужно заложить в систему, чтобы уже не задумывались. То есть, условно говоря, разбить все ситуации по неликвидам, по товарам с подходящими сроками годности, на те ситуации, которые требуют внимания категорийного менеджера, и на те ситуации, которые система может решать самостоятельно. Да, при этом будут какие-то, наверное, нюансы, да, наверное, мы где-то на этом будем терять дополнительные деньги. Но самое главное, что мы в итоге введем единое правило, категория менеджера будет понимать, что если у меня в таком-то магазине оказался товар там, с подходящими сроками годности, то система автоматом его оценит на 30%. Ну да, я как бы сам я на это влиять не могу, времени у меня для этого нет, но система автоматом это отработает. Вот. И вот такую систему мы сейчас реализуем. То есть, по сути, мы договариваем, бизнес договаривается операции с коммерцией, какими правилами каждая из категорий, в сезон или вне сезон, будет какими темпами уценяться в зависимости от того, ну, условно говоря, на сколько дней продажи осталось того или иного товара, успеваем мы его до сроков годности распродавать или нет. Вот это, мне кажется, очень важная история, потому что а, А, просто на уровне административного ресурса, да, выстроить вот эти взаимодействия очень сложно. Зашив их в систему, дав дополнительный сервис и категорийным менеджерам, да, то есть что система подсказывает им, смотреть, вот этот товар массово у нас попал во всех магазинах в эту ситуацию. Прими решение прямо здесь сейчас, вот это твои полномочия, и мы твое время можем инвестировать в эту задачу. А вот эти ситуации разовые, их примет сама система, магазин отработает без тебя, ну, наверное, это серьезное подспорье с точки зрения фокусировки внимания наших с вами сотрудников вообще на чем-то важном. Вот, поэтому важно, наверное, вот как раз хотелось бы обсудить, а какие альтернативы-то этому есть. То есть если не прописывать эти параметры, не проговаривать такие процессы и не запускать их, то как по-другому можно, условно говоря, эту ситуацию там, ну, разруливать? Контированием. Вы знаете, кажется, что настолько, как это, настолько органично и правильно все, что вы говорите, что по логике вещей такая система должна была существовать уже давно. И как-то для меня это открытие, что не формализованы такие правила. Ну, может быть, у разных ритейлеров по-разному тоже, да? Ну, Ну да, объективно, да, конечно. не, там, не знаю, ни 5, ни 10 тысяч товаров никто не в состоянии контролировать никакими ресурсами человеческими, да. Ну, то есть важно, да, важно, сейчас видите, сейчас пошла история, что мы многие инструменты отдаем на откуп искусственному интеллекту, да, там постараемся отдавать. Нам важно внутри бизнеса договориться, что для нас хорошо, что плохо в разные сезоны для разных категорий. Вот это вот знание, его тоже нужно где-то хранить. И потом на базе него выстраивать параметры, да, регулировать их. Вот мы не проговорили про СП, но, к примеру, Мгм. буквально тоже еще 5 минут времени Мгм. займу. У нас один из последних продуктов, которые мы сейчас сделали, это процессы собственного производства. Единственным, наверное, чуть ли не единственным инструментом отстройки от федералов у нас остается вкусная еда, которую можно привлечь к себе потребителей. И одна из задач, наверное, на сегодняшний день, это, ну, как я ее понимаю, это вечерний трафик наполнить как раз вкусной едой, чтобы, идя домой, люди приходили к нам, покупали вкусную еду и весь сопутствующий ассортимент вместе с ней. Вот я выступал там буквально на белых ночах в Питере, и мы провели некую аналитику, и оказалось, что там у двух, там, условно говоря, наших клиентов вкусная еда заканчивалась продажей в 6 часов вечера. Мгм. Все, после 6 часов вечера в продаж готовой еды абсолютно не было. И это при том, что готовая еда к прошлому году растет темпами плюс 40%. То есть, получается, у нас с одной стороны идет рост, с другой стороны у нас наша стратегия настроена на минимизацию потерь от списаний, Да-да-да. да, а теперь как теперь нужно, какими инструментами я, как, допустим, руководитель розничной сети, могу преломить эту ситуацию? Вот. И мы сделали инструмент, который, вот как, ну, во-первых, в моменте фиксирует выпуск готовой еды, если это цех находится в самом магазине. Да, и мы понимаем, сколько мы выпустили прямо здесь сегодня. А с другой стороны, с кассы забирает объем продаж. И в итоге мы понимаем, какой остаток у нас на каждый момент времени по каждому SKU готовой еды. До этого они все ходили, то есть все розничные сети, ну, большинство, скажем так, вынуждены были выходить с тетрадочкой и там фиксировать, хватает, не хватает. И вот этот инструмент позволяет на сегодняшний день подсказывать, что, уважаемый зав. Производством, вот у тебя сейчас 4 часа вечера,
да, в 6 часов у тебя смена заканчивается, но из твоих предыдущей истории потребления мы понимаем, что вот этих, допустим, 5 SKU тебе до 8 часов вечера не хватит. Прими решение, не произведи, прими решение, будешь ли ты производить, если нет, то объясни почему. И в итоге мне, как, допустим, зав. Производства всея компании, да, Мгм. у меня появляется инструмент, которым, во-первых, я могу сказать, вот эта сосиска в тесте или вот этот беляш, который у меня пользуется супер спросом, у каждого из магазинов, а оно может быть по-разному, должно быть либо до 8 вечера, а у кого-то до 10 вечера должно быть в продаже и в наличии. То есть я могу через параметры задавать требования к собственному производству, до какого времени он должен обеспечить наличие той или иной продукции. И опять же, это отличный инструмент для того, чтобы проверять гипотезы. У меня получается приучать людей к беляшу или не получается, или мне нужно его заменить, там, условно говоря, борщом или еще чем-то. Вот. И вторая история, что бизнес и вот этот быстродел в итоге позволяет подсказывать человеку, что тебе нужно допроизвести, тебе не хватит, тебе нужно допроизвести. И каждое утро вы получаете сводку. Подсказали, не Мгм. допроизвели, потому что смена ушла домой. Или потому что там возникла какая-то другая ситуация, сырья не хватило. И это позволяет, ну, условно говоря, управлять собственным производством не раз в неделю, получая отчет, а в моменте ежедневном, планируя уже выпуск на сегодня прям. Вот. А, Снова полностью согласен, но здесь, мне кажется, еще и более сложный процесс, потому что когда вы сказали про то, что не хватает сырья, ну, это тоже наверняка одна из самых частых историй, и здесь планирование, соответственно, оно, к сожалению, не может быть уже там типа на следующий день, да, часто это, наверное, заказы, которые необходимо делать сильно вперед, да, и Ну, да, да. ну, то есть как бы способно ли, соответственно, ваше решение подсказывать вот такие истории, да, что обратить внимание там, через неделю. По- Пока этого нету, но М, мы вот на следующей итерации готовим как раз историю, когда будем подсвечивать будущие аутостоки. Если у нас план производства, допустим, на неделю уже сформирован, да, и мы понимаем, что будем производить, то, конечно, мы подсветим, какого сырья у нас на текущий момент не хватает. То есть такие инструменты есть. Есть инструмент подсказки, какого сырья не хватает. мгм. Плюс мы сделали такой так называемый калькулятор будущей себестоимости, который позволяет, введя Вау. цены, будущие цены на сырье, понять, а где мы опускаемся ниже нормативной рентабельности. Потому что зачастую, опять же, в собственном производстве переоценка происходит раз в месяц, когда актуализируются цены себестоимости, да, когда бухгалтерия все посчитала, свела и так далее. Здесь мы даем возможность заранее понимать тренд, что будет с ценой, да, и скорее, и опять же, он уже, опять же, в разных регионах, если региональная сеть в нескольких регионах расположена с несколькими РЦ или с разными поставщиками, с разными ценами закупа, то и для разных магазинов, где, когда уже пора поднимать цены, иначе мы начнем торговать в минус. Вот, поэтому, да, вот такие задачки, условно говоря, подсказки, какие цены нужно поднимать и почему, да, мы тоже сейчас уже готовы делать, но пока эта история только там договариваемся о первых пилотах, хотя прототип уже готов. Слушайте, тоже на самом деле очень крутая мысль и крутая идея, потому что можно не сомневаться, инфляция продолжится еще на Конечно, протяжении нескольких лет, и вот эта вот машина, да. если, ну, да, если у вас есть возможность быстрее, точнее считать, это, конечно, очень круто. И тут еще неизвестно, на самом деле, где основной, как это, запас, да, а, эффективности лежит. Очень даже возможно, что вот в этом блоке. Слушайте, это очень круто. Очень круто, Олег. Спасибо огромное. Да, А, спасибо вам. Спасибо огромное. Действительно, до скорой встречи теперь уже в оффлайне. Ну, а плюс ко всему, я абсолютно убежден, что а, фактически все, кто нас посмотрит, это будут не только академики, которые встретятся на стратсессии. Теперь знают, какие вопросы вам задавать дальше. Спасибо, Сколько да. стоит и все такое. Да, да, да. Это счастье. Хорошо. Спасибо еще раз и Да. до встречи.